Ты что, сумасшедший? Я не сумасшедший, я эмигрант. Игорёш, идем в дом. Утро уже. Я не пойду в дом, где опасно. И, по-твоему, от чего же в нашем доме исходит опасность? Какого-то дикого животного, которое издает ужасные звуки. Зверюга прям. Все понятно. Тебе мешает уснуть мамин храп. Да, бинго, молодец, прям в точку. Днем мне мешает мамин вид, ночью мне мешает мамин храп, а утром мне мешает мамин дочь. Игорёш, ну, ко всему привыкаешь. Вот увидишь, ты со временем вообще перестанешь его замечать. Она, наверное, неправильно легла. Она не наверное, а точно неправильно легла, потому что в нашем доме легла. А ты свистеть пробовал? Пробовал. И свистеть пробовал, танцевать и петь, и на голове стоять. Чем только не займешься, когда у тебя бессонница.